Да, все приветики, крутики. Сегодня я опять снимаю то, как еду. Сегодня я еду на площадку. Кресло на велике. Пипец горячий. Велик это надо еще. Почему его папа загоняет туда-то? Какие-то штуки. Потому что потом его никак не выехать. Все горячее, пипец. Но меня осталось, потому что я с распущенными волосами во время поездки. Они мне будут выставить. Вот. Почему я с собой воды не взяла? Отдышка тяжело будет.
пожалуйста. И в этом видео я собиралась показывать лицо. Ой. Ну только если один раз сейчас посветить. Хотя вы и так его знаете, ну ладно. Ох. Старый пипец. Долго это было. Вы там не видели только просто мое колесо. А ты, Река? Ага. У нас с собой деньги есть. Ой, боже, не помню, как это говорится. Ну ладно. Я вся запыханная. Я почему зачем-то с собой взяла кофту. То есть не прям такую, прям очень теплую. Ну просто которая жарко. Я теперь не знаю, что с ней делать. Потому что на поясе ее невозможно держать. А сидеть на ней нет. Потому что это кофта моей сестры. Если я буду на ней сидеть, то мне придут кранты. Не знаю, куда ее цеплять. Могу как сумку цепнуть? У меня сумка вот тут так вот висит, когда я качаюсь. Потому что с этой стороны, ну так вот просто висит, я вот так смотрю телефон. Ну или вот так вот держать просто. Скорее всего, этот вариант. Ай. Ой, боже, у вас все там размыто. Ну, короче, пока что вот так вот. Больше никак. Ну ладно, на этом все. Кокосики, это видео будет длиться 8 минут всего лишь. Это, скорее всего, самое короткое видео, которое, было длинным. То есть в другом положении, не шорт, а вот такое видео целое. Я вот раньше не понимала, как снимать вот такие видео такого формата. И я прям так как готовилась, мама советовала, что одевать. И все удалось провалом. Потому что я нажала не туда. Я думала, что тогда нужно было видео снимать в Ютубе. Но все равно сейчас тоже не разбираюсь, как снимать в Ютубе. Поэтому я снимала такие видео сначала на камеру телефона, а потом уже выкладываю в YouTube. Может быть, я скоро буду выкладывать видео в ТикТоке. Может быть, в Локе кринжевать буду. Это не точно сейчас. Ну, поэтому молитесь на то, что я хотя бы в ТикТок снимала. Хотя, кто меня смотрит? Ладно. И хотела вам сказать, что видео шортс тоже будут. Тогда я просто начинала. Еще я буду снимать, как я провожу свое лето. И влог, что я делаю за день, там, за утро. Да. Ладно. На этом точно всем пока, кокосики. Ну что, и наше любимое прощание. Всем пока, кокосики.